Здравствуйте! Поздравляю с добрым светлым праздником, с верным воскресением. Я приехала осветить Вербочки кафедральный Свято-Троицкий собор, крупнейший у нас в Брянской епархии, площадь которого составляет нижний ярус 1000 квадратных метров. Это новострой. Какой красивый у нас собор! Освещают вербочку. Идет освещение вербочек. Сейчас подойдет к нам, осветит. Свежую выпечку в храме. А вы знаете, почему так холодно, наверное, в воскресенье? Да потому что мы не провожаем зиму и не встречаем весну. Вот поэтому такая холодрыга. Вот он, снег падает, как будто бы март месяц. Но у нас сегодня верно воскресенье. Форзиция зацвела. Но тепла как не было, так и нет. С верным воскресеньем вас! Смотрите, что творится. Наверное, воскресенье. Это сметает бедная форзиция. Но все равно с верным воскресеньем вас! Мира, добра, процветания! Иду к внукам, к сыну, поздравить их с верным воскресением. Площадка пустая, никого нет, снег метет. Детская площадка пустует. Шашлыки никто не жарит, беседки пустые. Вот такой сегодня верный день. Пока доехала до внуков, замерзла окончательно. Сегодня у нас верное воскресенье, и я приехала к внукам, к детям, их поздравить с верным воскресеньем, и спеку им в замену пасхальному куличу кекс. Кекс на основе цедры апельсина с морковкой. Что для этого нужно? Сахар тростниковый, 1 яйцо, сок апельсина, цедра апельсина, масло, сахар, соль, мука и сама морковь, которая потерта вот на мелкой такой вот терочке. Давайте готовить. Берем 1 яйцо, высыпаем сахар, сок апельсина, пол чайной ложки соли, масло сливочное. И все это взбиваем венчиком. Выкладываем цедру апельсина, муку просеянную, разрыхлитель. Все это перемешаем. Добавляем морковь. И все это перемешиваем. Вот такое тесто получается. Берем кексницы маленькие наши и выкладываем тесто. По 1 столовой ложке в каждую формочку. Из этого теста у нас получилось 12 маленьких кексиков. Выпекать будем кексы при 170 градусах 50 минут. Так что испытаем мы сегодня духовой шкаф новый фирмы Bosch. Меньше нужно делать не 50, а 40 минут. Вот они уже готовы. Такая красота. Будем пробовать. А ну-ка, внук, бери-ка вот этот кексик на тарелочку и разломай. Будет вкусно. Разламывай. Он горячий. Желтенький. Вот такой внутри получается. Можно сделать глазурь вот такую вот. А можно просто так посыпать
сахарный пудр. Тоже будет вкусно. Если вам понравилось видео, подпишитесь. Вам не сложно, а мне приятно. Пишите комментарии, делитесь с друзьями. Это очень радует и вдохновляет. От всей души благодарю, кто зашел на мой канал.